Брат-мусульманин спрашивает, что вы можете рассказать что-нибудь про азербайджанского проповедника Гамета Сулейманова? Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. В общем, надо придерживаться, когда не знаешь человека, про него не говорит. А когда знаешь и видишь вреда этого человека, тоже надо говорить, какой вред есть от таких людей. Предостерегать людей от убеждений этих людей. Например, Гамет, он не новая личность, он давно работал имамом мечети Абу-Бакр в Баку. И этот человек является явным противником муджахидов, не даже в Сирии, до этого времени тоже. Этот человек призывает подчиняться своему тагуту и считает его валиюл амром азербайджанского президента. Не даже это его отца, когда умер тоже, чтобы там джаназа делать, тоже призывали они. И говорили, сейчас выясним, кто у нас хариджит, кто из ахли сунны, кто на джаназа не придет. Его джаназа, кто не придет, является хариджитом, потому что валиюл амр умер, за него джаназа кто не делает, значит он хариджит. Эти люди, будь Гамет, будь другие, которые в наше время стараются и считать, нынешние президенты пусть будут, или будут короли, что они являются валиюл амр для мусульман, которые ответственны за мусульман, они правильные правители мусульман, законный правитель мусульман, и все законы, которые для правителя принимаются, например, халифом Абу-Бакр, Умар, Усман, Али и другие правители мусульман, как их права, их права тоже на них, кто считает в нынешнее время, эти большинство, если не все, являются чрезмерные муржиты. Чрезмерные муржиты. Какие бы куфры они не делали, им они находят причину, что он не знает, он не слышал, наверное, этот аят. Или же они говорят, значит, он хоть судит не по закону Аллаха Субхану ва Тааля, но не говорит, это закон лучше, чем Коран. Иногда вот эти защитники этих тагутов, адвокаты этих тагутов, они такие причины находят для королей, для президентов. Даже сам президент в голову не приходит, что можно такой ответ дать. Иногда говорят, может он боится. Может он боится от Америки, чтобы соблюдать шариат Аллаха, например. Или же может он боится Европы, или же какого-то, чтобы этот шариат соблюдать. Если боится, пусть хоть один раз скажет, я боюсь. Никогда же не говорят они. Нет, мы независимое государство, мы ни от кого не боимся. Мы соблюдаем законы, демократия, и никто над нами не управляет. Даже если ты скажешь, что ты боишься Америки, он тебя может и наказать. Такими причинами, которые шариата не являются причинами и отговорами, считают этих тагутов нынешних, что они являются мусульманами, не только мусульманами, они являются валиюл амр мусульман. Кто против них, что слово скажет, или открыто порицать их будет, их называют хариджитами. В чем они хариджиты? Хариджит на кого? Против кого они вышли? Против праведного халифа или же против законного правителя, который соблюдает закон Аллаха и его посланника? За них кто считает, что это хариджитами? Нет, братья. Вот эти люди, чрезмерные муржиты, от них надо людей предостерегать, чтобы не следовали за них. Да, они внешности похожи на ахли сунны. Длинная борода, короткие руки. И слова пророк сказал, сподвижники сказали, таким разговаривают, но используют аяты Корана, используют хадисы пророка, используют моменты из истории для пользы этих тагутов. Если даже против этого тагута скажешь, они сравнивают эпоху Османа, ради Аллаху ан, или же эпоха Умара ибн Хаттаба с эпохой нынешних тагутов. И тебе говорят, Осман это сделал, значит он тоже кафиром стал. Ищут
Умар не судил по закону Аллаха Субхану ва Тааля, значит он кафиром стал. Эти люди сами заблудшие и заблуждают людей. От них надо предостерегать этих людей. Очень много стало сейчас. Очень много таких людей. Те люди сейчас открыто, которые кричат, не судить по закону Аллаха Субхану ва Тааля, не является куфром. Если сердцем считает закон Аллаха лучше, этих людей или полностью они муржиты, или этим убеждением они являются муржитами. Валлаху алям.